85% ответственности за разжигание войны, которая началась в Украине, лежит именно на журналистах. Это именно у них руки по локоть в крови, потому что они каждый день неустанно подбрасывают дрова в топку этой войны, в разжигание ненависти э на любой почве, межэтнической, национальной и так далее. Я хочу всем журналистам напомнить пример Руанды, где происходила резня, как всем хорошо известно, и относительно журналистов международным трибуналом по Руанде было вынесено отдельное решение, отдельный приговор именно за разжигание ненависти. И я уверена, что рано или поздно... Пусть не на Земле, но есть еще и другой суд. Каждый журналист, который принимал участие в разжигании этой ненависти и войны, обязательно за это ответит.